какие мы штуки сделали. Мы сделали вот такие вот съедобные игрушки для птиц. Сейчас я вам расскажу, что в составе. Мы положили туда все вида арбуза и тыквы. Еще мы положили туда фундук. Наверное, это фундук есть. Еще вот это вот вроде чечевица. Это крупа гречневая. Мы добавили в эти игрушки пальмовое масло. Потому что для птиц оно полезно. Мы не выбрали растительное масло, потому что оно жидкое. При даже низких температурах, когда пальмовое масло может уже замерзнуть хорошо. Мы посмотрели в статьях там, я не знаю, где там это мама нашла, но оказывается, что пальмовое масло полезно для птиц. Их надо вот так брать, вот так вот, и привязывать к перилам или веткам за вот эти вот веревочки, которые мы сразу не сделали. Ну ничего, ну теперь все нормально. Когда мы сделали вот такую кормушку для птиц, причем с наклейками. Вот. Тут можно узнать название птиц. Вот такой вот образец будем делать. Бурый медведь, или как там. Мы вот так вот привязали вот эти вот съедобные игрушки. Пользуйтесь нашим лайфхаком и кормите птиц зимой. Молодец. Все, я пошел.